Поступила шлифовальная машинка угловая Makita со сломанной тягой и со сломанной кнопкой. Вот. Мы уже заказали детали, поэтому сейчас будем ставить. Для начала снимаем заднюю крышку. Вытаскиваем щетки. Они перегружают этот компрессор, и они спрашивают, типа, замена масла это платнее? Теперь отсоединяем от статора. Отсоединяем статор от кнопки. Да, она никогда же не входила, да? Да, вот, я просто ему обидел. Ну. Ага. Все, теперь откручиваем редуктор вместе с ротором. И вытаскиваем и редуктор, и ротор. Снимаем кожух. Так, теперь можем выбить статор. Так, статор вытащили. Теперь у нас есть доступ к тяге. Теперь заменим ее. Сейчас вытаскиваем старую тягу. Так, со старой тяги переставим на новую пружинку возвратную. Так, все, тяга готова, теперь ставим ее на место. Все, она упирается в кнопку, теперь осталось снаружи корпуса кнопку поставить. Все, теперь собираем машинку в обратном порядке. Ставим на место статор. Ставим на место защитный кожух.
Подключаем на место провода статора, кнопки и щетка. Теперь ставим на место ротор и редуктор. Ставим на место щетки. Подключаем щетки к щеткодержателю. Ставим кожух на место. Все, ремонт окончен.